Вызов системы переноса. Да. Все готово, согласно плану. Я не ждал смены. Программа слежения. Знаю, просто у меня настроение поработать. Он тебе нравится, да? Ты любишь за ним наблюдать? Не смеши меня. Мы обрекаем его на смерть. Ты это понимаешь? Морфеус верит, что Нео избранный. А ты согласна? Неважно, во что я верю. Ты не веришь, да? Ты слышал? Что? Уверен, что линия надежна? Разумеется. Я отключаюсь. Welcome to the real world. Куда-то на море они едут или что? Плавающий воблер, как на попе, поверх. Да мёд мелкая вся, блядь. Вот этот вот у нас
See those verbs? At some point, a program was written to govern them. Déjà vu. What did you just say? Nothing, just had a little déjà vu. What did you see? What happened? A black cat went past us, and then another that looked just like it. How much like it? Was it the same cat? Might have been, I'm not sure. May 27th. 4:20 утра. Все спят. Да. Ни одного, да? Где твой напарник? Мы вместе ехали. Так вот, ёпта. Нет, я не помню. Мира? Нет. Миша? Миша засал. Говорит, да не, он с сестрой куда-то на море они едут или что-то. Я им перескажу. Так куда бы привез бы сестру? Так я говорил, что. Guys, so the at the rear side of your car, right? You have all the general rules, right? Can you see them? They're written in English and Russian. So we'll start about 8:30, probably 8:15, and we have to back here by 5 p.m. in the evening. Okay. That's the close time, right? If you got your limit, today we got the limit 12 trout. Right? So if you catch your limit of 12 pieces, you have to stop fishing immediately, proceed back here, take measures of your fish, the weight, the total weight of the whole bag, and we will ask rangers to put your numbers here. But you will have to take a picture with your weight measure of the fish in of the bag with the card with your name on it. Right? So today's the greater numbers, like three greater numbers, will win that competition. Also, we've got a special prize for bigger fish, like the larger one in the killers, not in length, because it could be very tiny but very long one. We've got a special prize for smaller fish as well. So don't drop smaller fish, you might win some very good thing, right? Of course, the rules on hunting field, you're not allowed to catch and keep pike or any other species apart of rainbow trout, right? If you got something very suspicious, just let it go back alive and as humanly as possible. So what else? We're not allowed using any worms, dry or alive. We're not allowed using maggots, not allowed using corn, any other floating devices or bottom fishing. It's strongly prohibited. If one's spotted doing this, we'll ban them all. Right? If you need to help or assistant, take a phone number for this fishery. If your motor starts working or you've got a problem with the anchor or anything, don't call me, please. I have no any access to help you anyhow, because I'll be fishing as well. So ask rangers, they got a faster boat and they can approach much faster than I am. So that's our general rules today. If you
have any questions, or if you misunderstood my English, I speak in Russian. We've got my colleagues, they speak Latvian and Lithuanian as well. So if you need a further assistance, just don't hesitate to contact us. All right? Thank you very much. Сколько места в лодке, да? Двадцать седьмую лодку видишь? Подожди, один человек еще там. Потому что у него лодки не было номера 27, дали другую, поменяли на 15. Вон 27-я, поеду спрошу. Номер билетика у тебя какой? Номер билетика 27, а номер лодки какой? 27-27. Блядь, значит, мы наебались, может. У человека 27-я лодка, сейчас он придет. Может, мы наебались. Ну, мы ему поменяли уже на 15, все нормально. Ну все, друзья. Вот мы стартанули. Сегодня у нас турнир на Хеннифилд. Называется он The One. Избранный, да? I'm not the one, Trinity. Посмотрим, как будет работать резина Дениса. Значит, два дня назад сюда запустили рыбу. И вчера люди отловились по 150 штук за день. Друзья. Сейчас покажу резину от Дениса. Вот. Приехала свеженькая с Литвы. Вот такие вот цвета у нас. Великолепные, просто великолепные. Спасибо тебе, Денис. Сейчас мы будем выигрывать на эту резину. Да, берет сразу. Забрала. Да, вроде неплохая. Так, ну вот. Первый заброс. Сейчас мы за час закроемся и все. Thank you.
Вообще, на первом забросе сразу есть. Я на втором сошла сразу. Да, маленькая. Братва. Что надо? Вот так, друзья. Первый заброс. Дениса резина, рыба есть, но Денис не только прислал резину. Денис еще прислал белезу до 7 грамм. Сейчас мы ее заценим. Вот мы попробуем сейчас немножко другой цвет. Поставим вот этот. Вот. Они все с запахом. И на белезу сейчас попробуем. Но у меня есть одна белеза до 10 грамм, но до 7, конечно, это другая песня. О, исход. Вот так вот, даже этот цвет работает. Но здесь, в принципе, много рыбы. Ну вот сидит. Ай, как белеза-то работает. Не, она это. Вот, друзья, как работает спиннинг. Thank you.
так как она друзья берет на заброс, конечно, не у всех, но будем экспериментировать. Ставлю вообще черную резину и аттрактант с запахом червяка, очень вонючий. Сейчас мы это дело все замажем вот так вот. Черный, во-первых, потому что, ой, как он воняет. Черный, потому что червяк черный. И резина черная еще, потому что белую этот ароматизатор запачкает. Ну и, по идее, мы так хотим поймать хотя бы 2-3 килограмма рыбы, но... И ждем. Интересно, как ей будет этот запах. Может, ей этот запах и не понравится. Может, и прозрачные. О, как жадно взяла, блядь, а? Значит, и черный тоже работает. Да. Добирает. Очень медленно крутим вот так вот. О. Ну и все, сидит. Попробуем стрекозу. Ну, опять-таки, да, Дениса резина. Опа. Будем экспериментировать, потому что уже три штуки. Ну-ка. Наверное, она будет брать на все, друзья, сегодня. Ну ничего, сейчас быстренько закроюсь и буду ждать на берегу всех и взвешивать людей будем. Не, взвешивать будем рыбу. На дроне не разрешили полетать, потому что заповедник здесь птичий. И вот не хочет она брать. На воблер, да? Что, в принципе, хорошо. Может, крупняк возьмет? Два человека поплыли к острову, где нельзя ловить. Так, надо этим рейнджерам сказать. Ну что, друзья, 4 рыбы уже. Мы продолжаем экспериментировать, потому что хочется крупняк. Сейчас будем пробовать всякие разные воблеры. Потому что хочется крупняк, но может его здесь и нет уже. Может, он ушел на глубину. Вот такой воблерок. Уже 4 штуки. 8 штук осталось поймать, но... Конечно, вот на воблер, да, берет хуже, чем на резину. Это видно сразу. На резину на заброс вообще... О, был удар. У меня надежда, что на большой воблер крупнет. Клюнет крупняк.
а не крупнет клюняк. Короче, надежда есть. Сейчас мы выберем, что мы поставим. Давайте поставим зеленый, вот этот вот. Зеленый цвет сейчас на Хеннифилд рулит. И мы сейчас его обработаем. Да, берет сразу, ну. Эти воблеры хорошо тем, что они всплывают. Даешь паузу, и он всплывает. Но мы еще попробуем жуков поставить всяких. О как. Не сказал бы, что она берет жадно, но... Но берет. Друзья, еще есть варианты Дениса резины. Это не Дениса резина. И это не Дениса резина. Но вот это все стрекозы, это все Дениса резина. И мы сейчас сначала попробуем жука, а потом попробуем стрекозу. Вот на таких жуков я еще не ловил, но не... сейчас самое время пробовать, когда такой клев, не так ли, друзья? Вот так вот. И что мы сделаем? Мы возьмем ароматизатор. Какой? Ракушку. Будет пахнуть ракушкой. Вот так вот. Вот, друзья, понюхайте. Ну что, погнали. Не ловил еще ни разу на таких жуков я. Сразу. Сразу. А так она вообще на все берет тут. О, нифига себе, она так надо. Нон-стоп, вот, если видно по кончику, да? Или она от запаха с ума сходит? О, может получше что-то? О, нет. Борзая, конечно, но... сработал. Про фишинг. Ну и вот, друзья, я вам скажу, что не хочет она на все подряд сейчас. В срочном порядке. Надеваем Дениса резину. Это мы оставляем на потом.
Надо еще поймать несколько рыб. У нас уже 1, 2, 3, 5 штук. Берем Дениса резину. Забрасываем. Ну вот, и Денис резина вот так, пожалуйста, сразу и берет. Вот вам и Денис резина. Опа, вон аж видно ее. Оп, оп. Прямо вижу в воде, как она ее берет. Оп, пропала. Оп, она уже сидит. Вот так вот. И все. Да, мелкая, да, небольшая. А что делать? Лучше так. Ой, какой звук. Сход. А нет. Это не поднять. Это хорошенькая. Да, они все одинаковые, в принципе. Ну, родной тимончик триколор. Ну, а триколор сразу сработал. Семь штук. В общем, друзья, попробуем мы на вертушке. Вдруг крупняк возьмет. Четвертый номер. Четвертый номер, вертухан. Друзья, осталось 3 штуки поймать. Вообще, рейнджеры, конечно, запустили рыбу пару дней назад, и все. Всю рыбалку испортили. 3 рыбы. Вся надежда, что на воблер покрупнее возьмет. Так интересно прям, если посмотрите, вот так играешь поверху, и она хочет взять. Сейчас было видно. Ладно, еще одну мы поймаем сейчас на воблер и поставим жирных Дениса мышей. Может, на мышатину что-то клюнет. Вот, на подъеме воблер поднимается наверх, и она его берет. О, как бьет. Все, взяла. Нет.
Ладно, попробую сейчас поставить вертушку как на муху. Вот, друзья, на муху же клюет крупняк, да? Ну, мне кажется, тут сразу сейчас будет на эту вертушку. На эту вертушку она... Ой, да, сразу. Вот и все. Еще. Еще две рыбы мне осталось поймать. Это хорошая вертушечка, да. Ну что такая? Ну вот, друзья, осталось поймать две форели и ставлю мышей. Вот это Дениса мышь, тоже Дениса, да, резина? И сейчас я вам покажу, как она играет. Хорошую? Да. Вот мышь. И вот смотрите, как она играет. Ага. А не, ну вот тонет. Как раз поверху, вот. Попробуем без груза сначала. Вообще, наверное, на мышей надо груз ставить. Надо поменять сейчас с грузом, наверное. Да, надо... А, нет, взяла, блин. Ну что это такое? Хотел вытащить, но... Ёп, блядь. Глаз почти. Да, и взяла без груза, да? Ну-ка. А мы попробуем поставить груз. И еще и запах добавим. Берем. Этот снимаем. Берем вот этот вот. Вот, с грузом. Ставим. Да, она нас все берет. Так, и теперь добавляем креветку просто вот так вот. Вот так берем. Да, берем. Ой, какой запах креветки. Он, конечно, сейчас сойдет с ума. Ну и вот, мышь от Дениса с запахом креветки. Ждем, пока утонет. Осталось поймать две штуки. О. Да, вот это она хватает жадно просто.
может крупняк хотя бы. Вот одну штучку осталось поймать, даже не знаю, что ставить. Ну все, друзья, последняя рыба вот на этого жука. Последняя рыба на сегодня. На дно опустим. Даже до дна не успела утонуть, но... Одна берет и все. О. Может, по одному крупняк ходит. Вот она лежит, и она бьется. О, смотри. Там форель же со дна вообще не берет никак. Пиздец. Ты нихуя не сделаешь, блин. Да. Ну и все. Без 5-10 у меня 12 штук. Да, неинтересно вообще. Это не турнир. Но с другой стороны будем взвешивать. Да, борзеет татарин. Ладно, так. Давай, иди сюда. Не, есть такие, более-менее, но парочка вообще маленьких. Вот если бы их убрать. Сейчас на берегу скину. Вот у людей сходы четверы сходят по 4 килограмма, а у меня нет такой, да. Да, 31-я лодка. Вон. Вот еще один человечек закрылся. Ну, посмотрим. Может, и мне будет какой-то приз сегодня. Мы обычно даем за тех, кто быстрее приплывает, самые первые. Зависит от бюджета. Мы сейчас посчитаем. И, может быть, я буду лаки. И мне дадут лодку и пермит. Может быть, посмотрим. Так, друзья, вот, чтобы не было потом вопросов, нам две лодки сблизились. Это я приехал с человеком на одной машине, и я оставил мешок для взвешивания в машине. Я не знал, что я первый приплыву. И вот сейчас второй человек закрылся, мы попросили его взять ключи. Это чтобы не было лишних вопросов, что нельзя сближаться. Вот. И еще Леха ко мне подплывал, дал мне два фломастера тоже для списка, чтобы я тут все писал. Так что просьба не выпендриваться, да? One boat, two people, just in case they don't use it for a while, the price will go up. We don't know whose name is going to be. No. Really.
все, друзья. Я был на берегу вообще уже где-то без 5-10. Народ тут поехал, пытается поймать большого. Кто-то, конечно, нечестный будет отпускать. Но мы ловим честно. А так вообще в основном я приплыл, потому что нам нужен человек, кто будет взвешивать. Вот Хеннифилд, молодцы ребята, нам предоставили, пользуйтесь, говорят, хорошие весы. Вот. Здесь будем взвешивать рыбу. И, ну, конечно, сейчас у нас без 20-12 народ будет ловить до 5 по-любому, чтобы поймать крупняка. У кого-то уже были сходы, четверо такие сошли парочка, ну. Вот с берега народ ловит. Вот. Место хорошее тут, ну. Они подкололи нас, рейнджеры, конечно. За день до турнира они запустили сюда очень много рыбы. И, конечно, это уже такой не компетишн, а просто рыбалка. Потому что я закрыл 12 штук, я поймал за полтора часа. Вот, к сожалению, без больших. Но посмотрим. Сейчас мы поставим столик. Начнем взвешивать рыбу. Вот уже человечек один закрылся там. Сейчас приплывет. И будем постепенно взвешивать и ждать всех. Я сегодня Женьку накрячил на 100 грамм. Вот этот вот. У нас, друзья, сбой в матрице. У нас это The One, да, избранный у нас. The One, да. И сбой в матрице. Леха, пока на первом месте. Кто умеет ловить, а кто нет. Он пока на первом месте. Но это пока, конечно, но... Я говорю, сбой в матрице, реально. Агенты поблизости, точно. Ну, ждем. У нас еще много, да, лодок еще? Да. Да, еще много лодок, люди ловят. Короче, пока, да, пока. У меня второе место, у Лехи первое, у Кистудиса третье. Я обошел Кистудиса, что тоже уже победа, можно сказать. Собираем бабки и поехали. Да, можно валить. Ладно, ждем. Вот, кстати, да, третье место пока. Я тебя обошел, наконец-то. Хотя я тебе, по-моему, уже на Бэйвол один раз мы обошли тебя тоже. Когда я четвертое место занял. Но там парное соревнование, тут как бы все-таки... Да, тут The One, нет, да. Ну, слушай, а то на все, ради. Ну, а где все? Все это, все стоят, да? В основном так. Ура! Не больше, потому что если здесь ловить... Первое место у нас сегодня занял Саулис Меркутис. He is the one. Поздравляю. Вот, по одному и потом всех троих, да? Да. Бабки получил. Второе место занял Руслан Беликов. Молодец. Я сказал, что я такой качу. Скинул меня. Потом еще всех троих фоткнем. Третье место занял ваш любимый администратор. Ну да, как всегда говорит. Сбой в матрице, говорю же. Пока вы все здесь, может, ящиком пива съездить под холодненьким. Значит, biggest у нас fish. Еще biggest fish. Саулис, вы как будете делить? Там вместе поплывем и все, но какая разница. Короче, biggest fish у нас поймал Саулис. И одинаковые, два одинаковых. Забыл, как зовут, сори. Держите, вам пермит на двоих. Рыбачьте вдвоем, всегда. Сегодня у нас Евгений отличился. Он отловился быстрее всех. Ну, здесь есть. Вам да, тоже приз. Небольшой. Небольшой, да, один приз. Так. И у нас еще есть одно объявление. Так. Как вы знаете, к сожалению, у нас один человек ушел из жизни 2 мая. И его жена гражданская попросила от него сделать подарок.
Сегодня за самую маленькую рыбу. Артурас Спиляускас. Где он? Да, я передам. Он наберет. Да, да. 400 грамм, да? 400 грамм, да, самая маленькая. Там резина в рюкзаке, да, да, вот, на 100 фунтов попросил человек. Ну все, да. Все, давай спросим победителей. Да? Я знаю, вы меня слышите. Я чувствую вас. Защитная программа в действии. Я знаю, вы боитесь. Боитесь нас. Боитесь перемен. Отказ системы. Я не знаю будущего. Отказ системы. Я не стану предсказывать, чем все кончится. Я скажу лишь, с чего начнется. Сейчас я повешу трубку. И потом покажу людям то, что вы хотели скрыть. Покажу им мир без вас. Мир без диктата и запретов. Мир без границ. Мир, где возможно все.